Дорогие друзья, гости канала, с вами Олеся, снова Петр, Центр недвижимости Велес. Мы также сегодня ездим по Хосте и изучаем несколько объектов под клиента. Сейчас Петр более подробно расскажет нам о данном комплексе. Молодец. Ладно, действительно, ребят, находимся в Хосте. Хотим вам показать одно из предложений в жилом комплексе «Видный». Площадь квартиры составляет 44,8 квадратных метра. Как вы видите, выполнен ремонт. Давайте посмотрим, что представляет из себя эта квартира. То есть мы сейчас с вами находимся получается, соответственно, в кухне-столовой. Да, вот вся мебель, то, что мы видим, она вся выносится, ее здесь не будет. Вот, выполнен ремонт, да, обратите внимание на напольное покрытие, на натяжной потолок, на точечные светильники, на то, как вообще сам выполнен ремонт и какие использовались строительные материалы. Плюсом идет к тому, что здесь установлен двухконтурный газовый котел в данной квартире, то есть можете его посмотреть. Вот счетчик, все работает, все здорово, все хорошо. И непосредственно остается здесь кондиционер. Давайте пройдем в санузел, посмотрим, какой здесь у нас с вами идет санузел. Здесь выключим. На данный момент вот выполнен ремонт в санузле. То, что есть, то есть отделана плитка, то есть стоит полноценная ванна, непосредственно унитаз, да, натяжной потолок, точные светильники. Довольно такой хороший, сам по себе аккуратненький. Вот. Что хотелось бы также сказать про эту квартиру, да, про это предложение. Ну, во-первых, очень само по себе интересное место с точки зрения инфраструктуры. Пока мы сюда добирались, здесь буквально, наверное, в 5-7 минут ходьбы прогулочным шагом есть полностью все. То есть школа, садик, разные рынки, киоски, салоны сотовой связи, пешая доступность до моря. Здесь идет центральный бесплатный пляж. Это получается Хоста, микрорайон Хосты, да? Также очень интересная подъездная дорога к этому комплексу. То есть можно проехать как вдоль непосредственно частного сектора, так и спуститься чуть выше, соседней магистрали. Вот. Ну что еще хотелось бы сказать. Самое главное то, что дом сдан примерно 2 года назад. Живут люди, где-то сейчас еще кто-то заканчивает ремонт. Все коммуникации, они центральные. Вот. И данное предложение, на наш взгляд, довольно такое интересное само по себе. То есть отсутствуют риски, интересная площадь, 44,8 квадратных метров, выполнен ремонт, все коммуникации подключены. Стоимость на сегодняшний момент составляет 4 миллиона 480 тысяч рублей за данное предложение. Вот. Кого заинтересовало, звоните, пишите, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Просто звоните, оставляйте комментарии, будем рады проконсультировать вас, встретить в городе, ну и показать все необходимые, то, чем вы интересуетесь. Пока-пока. Пока.